Кашель – один из самых частых симптомов, которые доставляют беспокойство родителям. Почему? Потому что они его слышат. И зачастую состояние ребенка практически при этом не страдает. Давайте сегодня разберем с вами, как отличить обычную простуду от каких-то серьезных опасных заболеваний, какие лекарства точно не помогут, а иногда даже опасны при кашле, и что нужно и можно сделать для того, чтобы помочь ребенку с кашлем. Хочу сегодня с вами поговорить о красных флагах при кашле. Итак, какие симптомы требуют немедленных наших действий, если у ребенка кашель и плюс этот симптом? Кашель плюс синюшность кожных покровов, лица, конечностей. Кашель плюс мокрота, кровянистая или розового цвета. Кашель плюс одышка. Кашель плюс втяжение межреберных промежутков. Кашель плюс выраженная интоксикация. Кашель плюс боли в груди при кашле. Кашель плюс боли в животе. При этих всех симптомах, пожалуйста, не ждите конца видео и срочно езжайте к врачу. Есть еще некоторые симптомы, которые сопровождают кашель, и нужно задуматься о том, чтобы пойти к врачу. Например, у ребенка длительная субфебрильная температура. То есть температура 37,3, 37,4, 37,5, но она длится недели и даже месяцы. Потливость, особенно по ночам. Снижение аппетита. Снижение массы тела необъяснимое. Или отсутствие прибавки веса у маленьких детей. Или какие-то патологические примеси в стуле. Или сам стул не такой, какой должен быть в этом возрасте. Хотела бы вам напомнить, что кашель – это не значит, что все плохо. Кашель, особенно часто при ОРВИ, это защитный механизм, защитный рефлекс, который позволяет убрать излишки выделившейся слизи или каких-то инородных частиц из дыхательных путей. И самое важное, универсального средства для лечения кашля не существует. Часто родителям кажется, что ребенок болеет не переставая. Но если мы начинаем разбираться, то выясняется, что, конечно же, есть и дни, и недели, когда ребенок не болеет и не кашляет. Просто у мамы от усталости уже все это сливается воедино, и ей кажется, что он болеет длительно. Ну и потом давайте вспомним, что мы когда ведем детей в садик? В сентябре или в январе? Именно тогда, когда начинается сезон ОРВИ, и тогда болеют почти все. Хочу вам напомнить, что кашель не является самостоятельным заболеванием. Он сопровождает какие-то заболевания, является симптомом. Например, острых респираторно-вирусных инфекций, ларингит, ларинготрахеиты, синуситы, бронхиты, пневмония. Причина кашля может быть и неинфекционным заболеванием, например, аллергические какие-то заболевания или раздражение дыхательных путей пылью, химическими веществами, дымом. Давайте с вами будем помнить также о том, что кашель как таковой не лечится, его не нужно лечить. Лечить нужно заболевание, которое вызвало кашель. Об этом мы сейчас и будем говорить. Ребенку с ОРВИ будет достаточно промывать нос с физраствором и обильное теплое питье. Кстати, любимые многими ингаляции с физраствором, они далеко не безобидные. Поэтому, пожалуйста, будьте аккуратны, потому что при некоторых заболеваниях они, наоборот, могут принести вред. Антибиотики, никак не влияют ни на длительность кашля, ни на его тяжесть, и тем более не влияют на профилактику каких-то осложнений. Наоборот, мы с вами помним, что нерациональное и необоснованное назначение антибиотиков ведет к повышению резистентности бактерий к антибиотикам. Второй по частоте очень любимый родителями препарат – это антигистаминные противоаллергические препараты. Также эти препараты важны именно в лечении аллергических заболеваний. В остальных случаях по назначению врача. Два препарата, которые используют практически все родители для ингаляции детям. Это ингаляционные гормоны, которые нужно в первую очередь давать, когда у ребенка затрудненное дыхание из-за
острого синозирующего ларинготрахеита, или ложный круп мы его называем. Вот тут прямо срочно нужно их делать. И второе, это ингаляционные бронходилататоры, которые опять-таки нужны для того, чтобы снять бронхиальную обструкцию. В остальных случаях, особенно у маленьких детей, без назначения врача и в домашних условиях, пожалуйста, не используйте их. Отхаркивающие препараты и муколитические препараты тоже очень любят родители давать их самостоятельно, а ведь они совсем не безобидны. Особенно они опасны у детей до 2 лет, если вы их применяете дома в домашних условиях, потому что могут способствовать избыточной выработке слизи, мокроты, и у ребенка может, наоборот, развиться пневмония аспирационная, например. Еще какие препараты используют родители? Противокашлевые. Хочу вам напомнить о том, что противокашлевые препараты нужно применять очень-очень аккуратно, потому что, как мы уже сказали, кашель – это защитный рефлекс, и не всегда его нужно давить. Поэтому, пожалуйста, только с назначения врача применяйте препараты противокашлевые центрального действия. Чаще всего они показаны, когда у ребенка мучительный кашель, например, при коклюше или гриппе, когда состояние ребенка страдает, когда качество жизни ребенка страдает. А что можно и нужно? Можно и нужно увлажнять воздух в помещении, где находится ребенок. Можно и нужно оптимальную температуру и влажность воздуха использовать. Можно и нужно обильное теплое питье. Можно и нужно гулять, если у ребенка нет температуры и признаков интоксикации. Можно и нужно ребенку прыгать, бегать, играть, что, кстати, часто и бывает на приеме, когда приходят родители и говорят, что ребенок очень тяжело кашляет. Есть такой момент, что родители замечают, после прогулки у него учащается кашель, он становится более звучным. Правильно, так и должно быть. Почему мы рекомендуем увлажнять? Чтобы разжижить мокроту. А на свежем воздухе она разжижается, а после физических действий у нее отхождение лучше. Вот и получается, что родители думают, что стало после прогулки хуже, а на самом деле лучше стало. Давайте с вами подведем итог. Итак, кашель не всегда нужно лечить, он по большей части является защитным механизмом. Второе. Универсального средства для лечения кашля не существует. И третье. Кашель может сопровождать какие-то заболевания, иногда очень серьезные. И если вас смущает состояние ребенка, то обязательно нужно повести ребенка к врачу и посмотреть, что же происходит у нас в дыхательных путях.